После того, как мы с вами добавили 3 столовые ложки растительного масла, все это нам с вами нужно перемешать. Я возьму венчик и начну им мешать. Итак, когда мы с вами все перемешали, нам нужно добавить молоко, 5 столовых ложек. Оп, раз, два, три, 4, 5. Я просто за кадром еще случайно пролила немного молока, 2 столовые ложки. Поэтому я наливала понемногу. И снова перемешиваем. Теперь давайте добавим 1 чайную ложку разрыхлителя и 1 столовую ложку какао-порошка. И опять все перемешиваем. Итак, вот такая вот смесь у нас с вами должна получиться. После того, как мы с вами все перемешали. Мне она напоминает тесто для блинов. Далее мы с вами берем форму для нашего торта. У меня же это вот такая вот глубокая тарелка. Видите? Смазываем нашу тарелку маслом подсолнечным. И наливаем в тарелку нашу с вами смесь. Все, наша смесь уже в тарелке. Идемте ставить ее в микроволновую печь на 5 минут. Ребят, будьте осторожны, когда вынимаете тарелку из микроволновки, потому что она очень сильно нагревается, и вы можете обжечься. А мы с вами берем наш тортик и перекладываем его в другую тарелочку. Итак, вот такой вот у нас с вами маленький тортик получился. Он очень вкусно пахнет какао. Теперь давайте его разрежем и смажем сгущенным молоком. Извините, что вначале не поставила в ингредиенты сгущенное молоко. Извините. Вот мы с вами разрезали наш тортик. Такая небольшая дырочка, потому что когда я от тарелки его в общем, когда я его вынимала из тарелки, небольшая часть засохла. Поэтому здесь такой небольшой кружочек. И смазываем сгущенным молоком. Итак, ребята, вот такой вот у нас с вами вкусный тортик получился. Внутри у нас с вами начинка сгущенное молоко. Ну а если тебе понравилось